хочу сказать, что результаты исследования, ну, в общем-то, вполне прогнозируемы. Вы сейчас увидите, что у нас есть новый лидер в репутационном исследовании, что тоже, в общем-то, вполне прогнозируемо. Если говорить о базовом тренде, то максимальные оценки инвестиционных аналитиков украинских получили те финансовые институты, которые либо максимально успешно фондировались на украинском рынке, либо смогли убедить инвестиционное сообщество, что в случае запуска или реализации кризисного сценария они будут иметь гарантированную поддержку со стороны акционеров или со стороны материнских банков. Оксана. Наташа. Добрый день всем. Но я бы хотела сказать, что действительно замечательно, что у проекта появились новые партнеры, и это нам придает такую большую грунтовность. Я надеюсь, что результаты этого исследования будут более э, активно использовать службы э, соответствующие департаменты банка, финансовых учреждений. Э, что касается сегодняшнего мероприятия, то э, я со своей стороны позволю себе поделиться своими соображениями уже в конце. Потому, э, и сразу хочу сказать, что мне бы очень хотелось, чтобы сегодня у нас вот и наша публикация, которая вышла в журнале, и результаты наши, результаты исследования, чтобы они все-таки нас спровоцировали на некую дискуссию, потому что, но ну, не мне вам рассказывать, что в, ней мы находимся уже в непростой ситуации, но называется далее будет. Вот. И как в этой ситуации выстраивать э, пиар-департамент на свою работу, но ну, хотелось бы тоже услышать, потому что от результатов этой работы зависит и фидбэк в прессе. Окей, все, я приду слово дальше. Одну буквально один нюанс. Все вы получили ну, программу а, нашего круглого стола. А, мы просим прощения, мы внесем небольшую правку. Все-таки мы будем вынуждены начать с презентации исследования, потому что доклад Андрея Приходько, он напрямую связан с результатами исследования, и в общем некоторые выкладки они будут ну, не до конца ясны, если первым выступит представитель инвестиционного консультанта проекта. Слово передаю Олегу Савинову. Спасибо. Я скажу несколько слов по поводу самих результатов исследования. И традиционно мы начнем с того, какие факторы были наиболее значимыми для экспертов с точки зрения репутации банков. Ну, вот на этом графике мы видим, что вот уже третий квартал наибольшее значение для репутации банков, по мнению экспертов, представителей инвестиционного рынка, является блок бизнес. Напоминаю, что мы выделяем пять блоков в разрезе репутации банков. Это бизнес, маркетинг, продвижение продуктов, это банковский продукт непосредственно, описание продуктов и услуг, внешняя коммуникация и внутренняя коммуникация. Также стоит отметить в третьем квартале рост блока маркетинг. То есть инструменты продаж, по мнению аналитиков, стали иметь большую значимость для репутации банка в целом. Что касается подфакторов в каждом блоке из факторов репутации, то, по сути, здесь картина существенно не меняется. В блоке продукт наиболее значимым, по мнению экспертов, являются депозиты для розницы. В блоке бизнес – это финансовые результаты. По инструментам продаж чуть большую значимость имеет сегмент B2C. По внутренним бизнес-процессам – кадровая ротация. И по внешним коммуникациям – участие банков в публичных конфликтных ситуациях. И далее мы переходим непосредственно к результатам исследования в, за третий квартал 2012 года. И в первой группе напоминаю, что у нас мы разделяем банки на три группы: банки с украинскими акционерами, с российскими и западными. В первой группе среди банков с украинскими акционерами мы видим, что в результате третьего квартала у нас сменился лидер. На первом месте стал банк ПУМБ второе место занимает Приватбанк, который ранее был традиционно лидером данного рейтинга. При этом ПУМП является лидером по репутационному результату среди всех банков всех трех групп. Также высокие показатели репутации у УкрЭксимбанка. банк на четвертое место вышел, при этом показав высокую динамику. За ним следует Дельта банк, Форум, БиБи банк надра и другие банки.